Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что ожидает нас в ближайшее время. Стучит, гремит, на пороге стоит что? Здесь помощь от высших сил, защита от высших сил. И вам дается какой-то шанс. Вам дается шанс выйти из одиночества. Вам дается шанс взять себя в руки и начать вершить свою судьбу. Здесь очень многим дается шанс на получение силы. Кто-то будет магическую силу получать, обучаться, распаковываться. Но здесь весь мир с вами. Здесь вы под защитой высших сил. Вам дается шанс разрушить все закрытия, перекрытия, все преграды, которые были в вашей жизни. Выйти из ограничений, выйти в состояние спокойной, стабильной такой психики, выйти в состояние любви. Здесь вам предлагают выходить из одиночества и уныния, и вы получите любовь, кто-то